слышишь это? Что значит ты готов? Магазин пусто, но нас сделка ждет. Жалкий звон, нынче так далек. Скидки просто шок, Спантон снова жжет. Три креста в мои глаза и скажи, что ты чебурняешься? Лионелла тоже ждет тебя. Коля Линк, нажмешь ты! Жидок с пламя и моя башка, знаю, это... Радует тебя! Поднялся с самого нуля, став на путь большого. Свалка холодна, но моя жена снова ждет тебя. Нет, она ушла, но не важно, друг. Сделки знания ждут, коль подпишешь тут. Так я будешь крут. Большой шишкой стать? Не, на это не плевать, шишка велика совсем, как я. Хочешь большой шишкой стать? Могу масть тебе продать. Будешь сиять и всех пугать. Я в тени родился, бизнес свой любился, но я провалился и сон камалился, и с ним закорешился и ввысь устремился, но ложь разбился, рухнул, повредился. Но тебя я встретил, в чудо вновь поверил и тебе доверил. Вознести мой пепел, ты про подвал проверил, меня прогреть, я выбил ящик с Шелли, мы друзья навеки. Посмотри, крысы, мои глаза и скажи, шагни ты меня. Лионелла тоже ждет тебя. Коли Лид, не ржешь ты, жидкость пламя и моя башка. Знаю, это радует тебя. Я поднялся с самого нуля, став на пути большого. Ай, уж ты крут. Но что же ты то, Миш, мой друг? Это же абсурд. Не ради силы разве тут будешь больше. Будешь тоньше и мощнее и потолще. Будут мамочки кругом. Я не останусь дорогом, свалка холодна, но моя жена снова ждет тебя. Нет, она ушла, но не важно, друг, сделки знания ждут, коль подпишешь тут, свойство будешь труп. Ты же моя семья, мы же одна вода, не предавай меня, лучше подай огня. Душу я заберу и тебя вознесу сквозь всю густую. Встретить я все сам решу, будешь большой шишкой, мать продам слишком. Подожди, приясы, мои нити почти все пропасть. Крис, ты дарить мне мою свободу? Крис, после всего такого, что я сделал для тебя? После всех называемых сделок и бесславной кромеры, что я дал тебе, ты наконец возвращаешь мне универсальность? Крис, я понял, лучшая сделка из всех сделок. Дружба. Крис, я прекращаю быть длинноносая кукла. Порежь эту нить и сделай меня настоящий мальчик. Вы смотрите, небеса, настало время спецвозврат Спантона. И я начинаю жить для себя. Нет, себя и мои друзья. Вот и я, смотри, я лечу. Куклой всего лишь был я. Эх, спасибо, старый друг, ты открыл мне глаза. Пусть свою воду так сладка, не достать ее плод. И теперь дороги нет, похоронен я вновь. И подвал схоронен, пусть и костюм, и меня. Ведь надежды больше нет на цепи, жизнь моя. И пускай мой путь таков, но надежду храню. Может, кто-нибудь другой оборвет нить свою. Знаю, это будешь ты. Вы получили теневой кристалл. Вы получили сделку лет.